первый. Мы будем брать на себя, в том числе совместно, насколько это получится, отчасти уже получается, забота о поддержании мира и порядка в городе. В тех случаях, когда не работают те, кому за это платят налоги, как в случае с той же самой охраной мемориала и так далее, и во многих других случаях, как в случаях организации мирных собраний, обеспечения права всех на них, мы будем сотрудничать. Мы не будем как скот на бойню идти на сталкивание лбами людей. Ни при каких обстоятельствах. Это самое главное. Далее. У нас очень много общих позиций на тему дальнейшей жизни в Харькове. Мы тоже выступаем за справедливый суд, за выборность судьи, за подчинение милиции местным органам власти. Вот. И на, за расширение местного самоуправления. Это нормальные европейские, общечеловеческие, общеевропейские принципы. Поэтому в этом плане, безусловно, наше сотрудничество. Если мы будем дальше ходить просто по площади с флагами и просто кричать в небо, то этим все и закончится. Мы ничего не изменим. И наше мнение, мнение харьковчан, в том числе, которые выходили на защиту города Харькова, в том числе, которые пострадали во время этой защиты, это мнение останется, просто уйдет в воздух, в небо. Если же мы хотим, чтобы это мнение сегодня было реализовано, учтено, и на основании этого нашего общего мнения мы продолжали жить в нашем городе, чтобы этот город остался безопасным для людей, чтобы людей сегодня ни за Георгиевскую, ни за какую-либо другую ленточку не ловили на улице, не сбивали, не убивали. То мы сегодня должны объединиться. Сегодня, прежде всего, хотим сформировать позицию, которая будет громаду объединять, которая будет близка каждому харьковчанину. И эту позицию отстаивать и отстаивать право каждого харьковчанина принимать решения в этом городе, для того, чтобы не за них принимали, а для того, чтобы они принимали решения. Как вы планируете это сделать? Еще раз повторяю, мы планируем возобновить районные в городе Харькове советы. В эти районные советы делегировать представителей тех активистов, которых мы все знаем, которые выходили на защиту линии и так далее и тому подобное. Активных людей, которые сегодня хотят работать на Харькове и оставить права харьковчан. Также в городской совет, в областной совет, на городского голову, требовать, опять же, через советы решения о назначении губернатора выборная должность, областной прокурор выборная должность, начальник ГУВД, начальник городской милиции назначается мэром, губернатором соответственно. И самое главное это децентрализация бюджета. Я выражаю лично свою конкретную позицию. Если мы идем на примирение, да, вот, точка зрения. Да, идем на примирение. Мы сходимся в вопросах. Нет там терроризму, там, выборность губернатора, нет мэру, там и еще какие-то да, позиции. То есть, ну это так образно. Да? да. То мы в них как бы сходимся, мы в них сходимся. То Майдан, Майдан, который сейчас, да, все его знают как Майдан в целом. То есть независимо это просто там граждане, там бабушки, дедушки, мамы, папы, это и жил правый сектор, и все остальные, все остальные радикальные группы, которые примыкают к правому сектору, такие как Патриоты Украины, там и так далее. подобное. не будем продолжать этот список, потому что это долго. Вот. Если сейчас Майдан хочет идти на примирение, пусть уходит спокойно, вот. И борется против того, что он создал. Они сейчас создали, они сейчас создали в стране прецедент кризиса. Без предела то, что сейчас происходит в стране, то, что я вижу своими конкретно глазами.